пассажиры. При проведении контроля в поезде пригородного сообщения пассажир обязан предъявить билет, а при наличии бесплатного проезда документы, подтверждающие право на льготы. Пассажир, не предъявивший при проверке билет или необходимые документы, является безбилетным и обязан оплатить проезд, а также сбор за оказание услуги в размере 50 рублей. Уважаемые пассажиры, компания «Экспресс Приморье» предлагает дополнительную услугу мобильное приложение РЖД пассажирам, с помощью которого вы сможете посмотреть расписание и приобрести. Пользуйтесь мобильным приложением РЖД пассажирам. Подробную информацию вы можете получить на сайте компании «Экспресс Приморье» и в пригородных билетных кассах.
Уважаемые пассажиры, мы прибываем на конечную станцию Владивосток. При выходе из вагонов не забывайте свои вещи. О вещах, оставленных другими пассажирами, сообщайте машинисту электропоезда. Желаем вам всего доброго.